Друзья, всем привет-привет. Привет. У нас сегодня 18 января, Крещенский сочельник. Время 17:38 минут ушло на часах в машине. И мы с ним едем набрать воды, как она сегодня является, Богоявленская, завтра будет Крещенская. Вот мы едем за водичкой. Вот, и, возможно, попозже, часиков в 9, я пойду еще купаться в прорубь. Но погода пока у нас как вам сказать, с утра было минус 18. Сейчас погода меняется. Температура немножко приподнялась, но пошел снег, сильный ветер. В Москве передают какую-то бурю ураганную, штормовое предупреждение. И видно, у нас начинается все то же самое. Прям вот сейчас переключусь, вам даже покажу. Ветер сильный. И вчера вот это подмерзло. Я из подъезда выходила, я, кстати, подскользнулась. Гололед, а сверху вот этот вот снег падает сейчас. И очень-очень скользко. Нужно быть осторожным. Стоим на светофоре. Сейчас будем поворачивать на Советскую. Не видно вам. В общем, уже метет у нас с ветром. Зато на работу. Чего творится? Такая вот у нас погода. Качели. То дождь был, то дождь со снегом, то мороз был минус 31. И Завтра уже +1 или ну вот +2. завтра +1, а сегодня вот такая вот погода. Машин-то мало, хотя час пик. Даже странно. Дорогу перекрыли на набережной, не проедешь. Поворот только около нашего дома и все, а дальше перекрыто. По Тамбовскому телевидению показывали, купили, уже оборудовали вчера. Но идти нужно, я думаю, не раньше 9. Мы в том году пришли раньше и стояли, ждали, пока там будут запускать, пока вот это отопление, там все эти пушки поставят, там же раздевалки специальные. Поэтому пойдем, если то часиков в 9, не раньше. Мы сейчас пока пойдем за водичкой с нами. Приехали. Идем. Дорожка такой. Узко, правда. Походы тоже. Время такое, но народ не очень много. Вот пришли. Набирает вот из таких бочек у нас. Пошел с другой стороны. Да стой, сейчас наберут, и мы народ. Иди вот, освободил. Надо же водку видеть. Там тоже. Давай, давай. Ну что, друзья, мы привезли вот домой, поужинали с Андрюшей, чтобы на сытый желудок не голодными идти. Время 20 минут 9 вечера. И выдвигаемся, идем. Купили. Я буду купаться. Но Андрюш, конечно, не будет. Немножко снег прекратился. Буквально вот, я не знаю. Только что и что-то смотрю. Наверное, сейчас по-новому. Ветер сильный, но по температуре немножко потеплее. Как утром. Кажется, вам слышно. Народ вообще никакого. Набережные одни. Второй все сметены снегом.
мы его тут купили. Раздевалки. Но пока не пускают. Опять кого-то ждут. Какое-то начальство, наверное, чтобы разрешили. Все тут МЧС. Все на месте. Метель метет. Народу мало. Нахожусь уже внутри палатки. Почему-то в этот раз ни одной лавочки тут нету. Обычно лавочки тут. Может быть, их поближе подвезут. Ну, короче, буду раздеваться тут. Одна я тут, никого нету. Убежали со мной, Андрюша. Мы уже дома. Сейчас вам расскажу, как там было все на самом деле. Возвращались, конечно, снимать было тяжело. Ветер, мороз и все такое. Пурга, вообще у нас там зима-зима. Ну, сами понимаете, сейчас везде такую погоду передают. Вот, пришли домой и рассказываю уже дома. Все очень неорганизовано в этом году. Очень неорганизовано. Времени много, почти уже 9 было. Вот мы сейчас вернулись. Народ начинает подходить. У них не работают пушки. Вот эти вот обогревательные. 2 раздевалки. Вот насколько я знаю, я же не первый год купаюсь. Мы ходим каждый год в одно и то же место, тут рядом с домом. В правую сторону всегда была женская раздевалка, в левую мужская. В этот раз приходим, купающихся, желающих. Всего был один мужчина и вот я. Все, больше не было. Он тоже был с женой, я с мужем. И они говорят, ну вы что, все вместе? Заходите сюда, вот там в теплую какую-то, типа вчетвером. Я говорю, да мы не все вместе-то. Я говорю, мне вообще нужна женская. Они говорят, ну вот иди туда, влево-то. А влево это как раз вот всю жизнь она там была мужская. Ну и как я вам показала, там ни лавочек, ни обогреватель не стоял. Только я начала раздеваться, забегают какие-то там рабочие с пушкой и говорят, ой, да вы раздевайтесь, раздевайтесь, мы смотреть не будем, мы сейчас вот тут подключим пушку. А я уже стою, носки сняла, ноги мерзнут. Я говорю, ну давайте подключайте, я подожду. И потому что я говорю, я сейчас пойду купаться, это быстро. 5 секунд, вернусь назад, мне нужно будет мокрый купальник снимать. Я говорю, а вы тут это настраиваете. Ну, короче, они делали, ничего у них там не подключается. Я чувствую, я начинаю уже замерзать. Я говорю, все. Я говорю, Андрюш, заходи сюда, тут все равно никого нету. Я говорю, будем вместе как-то. Ну, в общем, искупалась. Зашла, их уже там, этих рабочих не было. Пушки они так и не поставили теплые. В холодной раздевалке, без лавочки, без всего. Переоделась по-быстрому, и вот пришли. По ощущениям, я бы не сказала, что холоднее, чем прошлый год. Я посмотрела свое видео за прошлый год. Кстати, кто не видел, может посмотреть. Температура в том году была 0 градусов и ветер. Сегодня мороз, пурга и, ну, то же самое, в принципе. Также вот, когда выходишь, все тело, как иголки, вот так вот колет, потом идешь дорогой, конечно, такая легкость, вот чувствуешь, вот ты как вот паришь как будто. Вообще классно. Сейчас с вами будем варить глинтвейн хочу. Ни разу не пробовала. Я его ни разу не пробовала не варить, ни на вкус, нигде. Вот, ну, не пришлось мне. Очень хочу попробовать. Говорят, он такой согревающий. Поэтому оставайтесь со мной. Будем загадывать желания. Вот. Говорят, когда что-то первый раз пробуешь, нужно загадывать желание. Вот, будем с вами пробовать. Скоро елочку разберу. Завтра еще денек. 20 числа буду разбирать. Буду делать все на глазок. Не стал даже рецепт смотреть никакие в интернете. Но, насколько я понимаю, что глинтвейн это, ну, теплое вино согревающее. Вот поставил на огонь, на медленный. Бокал вина налила. Добавлю сюда апельсин, корицу. У меня есть молотая, вот такая вот.
И есть вот такая, не знаю какую. Ну, молотый, наверное, немножко добавлю. Гвоздички туда брошу. Ну и доведу где-то там градусов 70. Не горячий же. Вот. Прям вот добавлю сок апельсина. Брошу туда дольчику. Ну и корицы немножко. Не знаю, сколько даже добавлять. Вот так. То слишком хорошо, тоже нехорошо. Ну все, друзья. Мой глинтвейн готов. Сейчас буду пробовать. Персик, ты пришел пробовать? Загадываем желание вместе со мной. Ну на. Ну что ты тут хочешь? На, понюхай. Только не облизывай. Это алкогольный. Да. Ну что, пробуем еще раз мысленно загадываем желание. Такой какой-то терпкий вкус. Напоминает чем-то компот. Потому что, наверное, вот лимон, ну, виноград же. И пить его нужно прям вот маленькими глоточками. У меня есть еще шоколадочка. Что, персик? Пробуем. Я думаю, это замечательное завершение сегодняшнего дня. На сегодня, наверное, будем вам всем говорить пока-пока. До встречи в следующем видео. Увидимся. Если кто смотрел впервые, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну а мы на сегодня всем пока-пока. Облизывает. Иди.